Ты слышал этот звук 1000 раз, но почему мы его до сих пор слышим и зачем он вообще нужен? В эпоху телефонисток и ручного соединения оператор сам спрашивал звонящего, куда тот хочет дозвониться. Тогда гудков не было. Гудок появился в аналоговую эпоху, когда коммутаторы соединяли линии и при замыкании проводов позвонившему включали сигнал, чтобы он понимал, соединение идет. Этим звуком заменили реальных людей, и теперь уже он оповещал, что все работает. Сейчас же все по-другому. Цифровая телефония, мобильные сети, ВоИП. Никакие провода больше не замыкаются, все работает через сервера и алгоритмы. Но гудок никуда не делся. Почему? Потому что люди к нему привыкли. В реальности тот, кому ты звонишь, может еще даже не получать звонок. Это фальшивка, имитация, но нужная. Потому что если убрать гудок, большинство людей подумает, что связь не работает. Гудок — это уже не про технологию, а про психологию. И даже когда появилась возможность заменить гудок музыкой или любым другим звуком, люди все равно предпочитают привычное. Вот и все. Ты звонишь и слушаешь звук, который сейчас просто традиция.